Всем привет, с вами я, Вела Валера, и сегодня мы отправляемся по моему любимому маршруту Казань-Атабаево. Примерно 120 километров планируется. Почему любимый? Потому что слияние трех рек, Волги, Камы и Мёши, и очень красивые виды. Доехал до академии, до университета физической культуры, спорта и туризма. Сейчас вот на Оренбургский тракт буду выходить. Прохладно, достаточно идти, воздух холодный и ветерок поднимается, чувствуется, прям мне сейчас будет навстречу. Ну ничего, скорость средняя где-то 22-23. Вот такой вот казус случился, падение прям вот здесь. Обгонял меня КамАЗ, очень длинный оказался, прям по линии ехал. И я бордюрину задел, опять резко по тормозам, через себя на траву. Слава богу, знаю, как падать, но и благодаря шлему, наверное, без сотрясений каких-то. Повреждения на лице, на руке, весь грязный. Но реально, я сам ступил, надо было нормально заехать на ту сторону тракта и ехать более аккуратно. Вышел на безопасную сторону наконец, тут какое-то строительство ведется, дорогу, наверное, развязку, как всегда. Вот, выезжаю из Казани. Скоро будет поворот направо, получается, слава богу. Так, вот они усады. Ну, точнее, ЖК усады, дальше уже сами усады, буду уходить, там в ту сторону машин практически нет. Ощущения прекрасные, но побаливает, конечно, рука, причем вот здесь тоже ладошка, вот. Но, слава богу, здесь попроще немножко движение стало. Спустя 15 километров пути, вот я и добрался до центра усад, тут церковь. Солнечная погода, разделся, вроде тепло. Сейчас буду проезжать аэропорт и уже уходить на основную трассу до Атабаева. Не знаю, как там движение, но там, когда я ездил в прошлые разы, была дорога совсем узкая. Вот типа этого. Здесь вот тоже по бокам не съедешь толком. Очень опасно. Все, добрался до поворота на Атабаево, сейчас налево. Тут вон травка уже зеленеет вовсю. И сельхозтехника вышла на поля пахать. Спустя 20 километров остановился на отдых вот на этой остановке, где я обычно останавливаюсь. Вот там вот аэропорт. Блин, что-то как-то не идет этот поход. Сейчас он камеру уронил, еще царапину сделал на линзе. Выезжал, камера осталась разряженной. Короче, одно, второе, третье. Ко всему философски надо относиться. Тяжеловато. Вот тишина, покой. Вот так я вот отдыхаю. Сапугали, салют. Сапугали. Тут написано загугали, хотя сапугали. Вот. Ну, приятно ехать, конечно. Без учета вот всех несчастий и катастроф. Очень приятно. Вот поворот на травке, на какой-никакой поток уходит направо. Сейчас дальше, может, поменьше будет. Вот приходится прогуливаться тут по участку ремонтной дороги, потому что очень узко. Машины прям норовят наехать, тем более встречные. Обочины никакой. До сих пор вот эти камни, я думал, тут давно уплотнили. Каждый год делают ремонт, короче, обочины сделать не могут. Я тут каких-то 30 километров от Казани, читай. Не знаю, что дальше будет, посмотрим. Вот, прям очень близко, но туда они не заедут, не объедут, никак. Поэтому иду по обочине. А может быть, будет возможность поехать. Немножко отдыхаю. Проехал 32 километра. Тут вот поворот на Карадули 2 километра. Подъемы пошли и ветер прям лицевой. На велике я в этот район только ранним утром бы рекомендовал ехать. Вот, потому что движение очень сильное, дорога убитая. Все время ремонт, причем на том же участке, вот как
И обычно я 2 или 3 года назад ездил, то же самое было. И 2 года назад то же самое, короче. Не могу сделать нормальную обочину. Вот здесь более-менее. И причем, опять же, говорю, на тех же километрах. Такое ощущение, что по 2-3 раза туда асфальт накладывает. Это возмущает. Сейчас будет поворот, получается, направо. Тут вышка стоит, большой поселок, забыл, как называется. Нормонка, вот. Вот она, Нормонка. Здесь даже многоэтажки есть, 2- или 3-этажки. Иду сейчас против ветра. Тяжеловато, но не сильно. Вон он поворот в сторону Атабаева. А здесь написано рыболов. Тут Мёша недалеко как раз идет. Все для рыбалки продают. Вот такая тут божья коровочка по мне ходит. Это к добру, конечно, уже. Поворот на Тетеево. 10 километров. Тоже скажу, интересное место. Там уже Волга. А меня ждет поворот налево и спуск вон в ту долинку зеленую. Тут вот на ручье притоки Мёши. И местные ловят рыбу, похоже. Надо посмотреть, что за рыба-то. А вот с той стороны как раз таки Нормонка. Вот этот мост я проходил раньше. Там дети купались. Ну, такое интересное место. Настоящая деревенька. Вон даже коровы на лугу пасутся. Вот такие дела. А вот начинаются зеленые поля здесь. И я иду в подъем. Впереди еще небольшой подъем, потом уже спуск в сторону Атабаева. Еще километров 20 оттуда. Иду на спуск, вот поворот на Дятлова, вот он Дятлова, тут остановочка. Готовюсь к перевалу Дятлова, проезжаю все деревни с надписью Дятлова. Мой велосипед, который летал сегодня. Да. 40 километров пройдено. А вот моя рана. Вот остатки от падения. Тут интересная красота была. То есть такой необычный ландшафт. Видно ту часть замерзшей. Долинка. Очень благоприятные места. Вот, уже 45 почти проехал. Продолжаю движение. Вот она появилась, Мёша река. Я сейчас пойду на спуск, немножко поднимаюсь. Охраняемая зона. Вот она, Мёша. Все засажено. Но ее видно, там вот машинки стоят вдали. А мне сейчас спуск, и я въезжаю в деревню. Вот это, по-моему, русские сорваны. Там собаки злючие живут, ребята. Я помню, один раз улепетывал. Меня за ногу чуть не схватило. И по этим полям я тоже катался. Вот с правой стороны то, что находится. Вот такая тоже тут долинка интересная. И вот они, снегели. Потихоньку. Там сейчас поворот будет еще направо, по-моему. Здесь магазин есть хороший. Такая деревенька, глухая, по сути. Вот то, что здесь дорога проходит, конечно, круто. Вот красивейший вид. На Мёшу открывается. Машин припарилась. О, сейчас спуск будет. Поехали. Потихоньку, я не тороплюсь. На УАЗиках люди ездят. Ну ничего, так колоритненько. Хорошее место для развития именно сельского туризма, я считаю.
Собаки пока молчат. Улица клубная. Нет отстадников, дует такая, как и Товарский везде. Коровка пасется на лугу небольшом, повезет его нам вдоль дороги. Черно-белая еще одна коровка. И вот я делаю поворот, и вот она мечеть. Да. Спокойно! Вот она, эта собачка, походу, меня ждала. Мечеть здесь в таком обычном советском стиле. Даже елка осталась у остров. Подымаюсь. Вот такая вот деревня Сингели. Ну, можно сказать, село даже, потому что мечеть есть. 30-ка по этой трассе пройдена. Красивейшие места. Ребята, я кайфую. Ну, скоро будет Предатабаево, уже тут чуть-чуть осталось. Русские Сорваны, участок, где очень плохие дороги. Вот, по ним практически невозможно ехать. Все ближе и ближе тут Волга. Мёша где-то в метрах 500-600. Ну и там уже через 10 км Кама. Вот оно, это село, Русские Саравы. Дальше Саралинский участок будет как раз таки заповедника, и потом Атабаева. Вот он, указатель появляется. Волжско-Камский заповедник, Сарвановский участок. Так. Заповедник. Вход и въезд запрещен. Этнический маршрут. Ну что, все, поехали. Еду по заповеднику. Слушайте, как все поет, колокольчит. Так хочется здесь остановиться и отдыхать прям. Так едешь, тишина, действительно место силы. Я уже здесь насладился тишиной. Ляпота. Действительно умиротворяюще. Вот эти птицы, трели, как в райском саду каком-то. Всем советую здесь. Можно на машине подъехать, сесть на велик. Дальше на велике. Ребята, Атабаевское сельское поселение, я здесь всегда останавливаюсь. Вот он, опять же, участок Волжско-Камского заповедника. Сейчас подъем и прям спуск до конца. Вот они, гуси гоготают, ребят. Как слышно. Пахнет тут замечательно навозом. Опа, полицейский. Остановка Атабаева. А вот и мое место назначения, в принципе. Ага, магазин хотя был бы открыт. Вот она, мечеть. Все, приехал.
60,5. Сделали супермаркет в Атабаево. В прошлом разу тут не было его. Можно спокойно пройтись, посмотреть, что продается. В принципе, ассортимент как в городе. Надо что-нибудь взять, перекусить хочется. Сейчас прогулять по парку. Посмотрим, что здесь изменилось, как готовится ко Дню Победы. Да, жалко, что убрали скамейки-то. Это я уже смотрел, так что кому интересно, взгляните мою предыдущую серию про Атабаево. Там, правда, на другую камеру все снималось. Поеду к слиянию трех рек, поем. Все, теперь вот туда на спуск. Вот он спуск. Слияние трех рек, Волги, Камы и Мёрши. Я еду потихоньку. Давно тут не был, конечно. Один раз только спускался. Один раз доехал до Атабаева и обратно нужно было возвращаться в Казань. Вот. Туда еще километра полтора, наверное. Сейчас спущусь, подберу местечко, полетаю. Отсюда лучше всего видно. Вот она, Кама, травы идут, заходит сюда. Мёша такая коричневая. И вон она, Волга. Вон она, Камское устье, по-моему. Сейчас по этой дороге выйду вот на тот мыс и где-нибудь присяду. Народу не так много, ну 4 машины пока что вижу. Ну что ж, можно сказать, точка финиша. Это вот большая, наверное, часть Волга. Там вот Кама. Приехал я к этим волнам, пескам. Посмотрите, действительно, вот та часть видна, Камское устье. В ту сторону вообще не видно суши. Ну, там километров 60 натянется. Вот это Камское море называется. За Камским устьем там Тетюши, Булгар, а вот в ту сторону Алексеевская. Ну да, люди тут гуляют под успокаивающий этот ветерок, волны. Крутотень, ребята, крутотень. Правда, мусор много выносит, надо это все собирать. Ну, пляж для купания вряд ли подойдет, потому что волны сильные. Да, кстати, голова побаливает после удара. Но не так сильно, такая ноющая боль. Ну, чувствуется, что немножко приоглушило меня так-то. Вот, так что говорю, что всем и сразу шлем нужен. Без шлема никуда. Вот если бы шлема не было, удар был бы гораздо сильнее. Ну, просто-напросто разбил бы я себе висок, кровь бы текла оттуда. А так только вот эту часть. Все, ребята, буду кушать черкизовские колбаски, треугольник, все как полагается, пепси. Красота на таком вот виде. Вон мой велосипед. Полчаса себе даю на это. Надо восстановиться, а то что-то морально я устал. Покушал, отдохнул. Сейчас хотелось бы рассказать об Атабаево. Что это такое, что мне здесь нравится и зачем сюда стоит ехать.
На первый, что же такое Табаево? Ну, понятно, это село, которое находится вот здесь, вот в Лаишевском районе, на самой его окраине, на таком вот полуострове. Омывается водами, соответственно, Куйбышевского водохранилища. Ну и здесь четко виднеется линия слияния трех рек: Мёши, Волги и Камы. Что интересного есть из истории? Село известно с периода Казанского ханства, то есть ему более 500 лет или в районе 500 лет. В 18 веке и первой половине 19 жители относились к категории государственных крестьян, занимались земледелием и разведением скота. Ну, в принципе, так оно сейчас и есть. Вокруг поля, вокруг выращиваются сейчас гуси, скот. Также здесь пчел недалеко выращивают, насколько я знаю, ну, это ближе к Ташкирмене. По сведениям 1859 года в Атабаево была мечеть. Ну да, это современная мечеть, она, наверное, годов 2000-х. В начале 20 века здесь функционировали две даже мечети, мектеп, школа, 7 мелочевых лавок. То есть развивалась какая-никакая торговля. В этот период земельный надел сельского общества составлял 557 десятины. Так, до 1920 года село входило в состав население здесь, понятно, в основном татары, скорее всего. По данным 2000 года 586 человек, на 2015 494, 2017 500, то есть 500 всего лишь живут. Ну хотя сейчас активный рост, мне кажется, в последнее время население растет. Экономика, птицеводство. Да, на данный момент есть средняя школа, дом культуры я видел в центре, библиотека, ну мечеть, понятно, и строится какое-то трехэтажное здание, скорее всего это жилой дом. Второй вопрос, зачем же стоит сюда ехать? Ну, во-первых, слияние рек, казалось бы, да, элементарная вещь, но нет. Это место силы, сколько раз сюда приезжаю, всегда здесь хорошо, тихо, спокойно, уютно. Многие едут сюда вот порыбачить. Понятно, купаться здесь не очень, но вот именно в плане рыбалки такой дикий отдых, вот парочка залипает на фоне красивого вида. Ну и в целом, наверное, такое место силы, здесь можно даже развивать вот эту йога-терапию. Вот, хорошее пространство, вот здесь какой-нибудь йога-кемпинг замутить для активных туристов, какие-то места. В той части, кстати, находится деревня Ташкирмень, еще одно место силы, в принципе, по ней тоже этнический маршрут проходит. И какой-то курган находится, я его так и не видел, но постараюсь в этот раз доехать. В общем, всем советую приехать в Атабаево, можно на автобусе из Казани обычном, можно на машине, но не оставляйте мусор, здесь так вот весь берег замусорен. Чисто вот с любовью к природе приезжайте, ненадолго, не разрушайте эту экосистему, наслаждайтесь видами. Вот, объезжаю Атабаево по краю, получается, в сторону Макаровки и Ташкирмени. Вот с того полуострова ехал. Вот она, мутная Мёша. Вот она, я вдоль нее сейчас поеду. Вот здесь самый красивый обзор, конечно, на эти все места. Прям отличный вид открывается. Коттеджи зачепительские, а дороги здесь нет. Камнями, стройматериалом засыпано. В этом районе, вот где-то там проходит Сабантуй. Не знаю. Нам, наверное, прямо. Ничего себе. Вот, тут молодежь гуляет. Я тут не был. Мёша. Опа. Сам катится велик.
Ой, блин, я думал, побольше сделали. Совсем маленький участок асфальта этой дачи. Салют, атабаевцы! Вот уже она, деревня Макаровка, тут под носом. И нашел место, где можешь посидеть, то есть тоже такое место. Смотровая площадка, видно тоже камень вдали. И вот она, Мелша. Ощущаешь бытие настоящее, да, как говорится. Силу жизни. Чтобы показать, по какой дороге я еду в сторону Макаровки. Тут вот корни растут, а так скорость до 20 разгоняется момент. Ну, правда, сейчас я не еду с такой скоростью, чтобы не упасть. Вот корни деревьев. Так, дорожка отличная. Смотрите, какая красота. Супер. Где-то вот в том районе этот курган. А, вот непосредственно он открывается. Коза с полным выменем. Наедает молоко. Ну что ж, приблизился к Ташкерменскому кургану. Вот он, реально курган. И здесь написано то, что здесь стояла Богородицкая Скорбящеская церковь, построена в 1906 году. В 1957 году село Мансурово и церковь были затоплены Куйбышевским водохранилищем. То есть вот эта часть, в принципе, была затоплена. Я уже говорил об этом. А вот курган остался. Это более древняя постройка. Сейчас я к нему постараюсь подойти, забраться прям. Кстати, я сюда 3 раза уже пытался приехать. Вот, смог добраться первый раз. Вот так вот выглядит село Ташкермень, в принципе, сейчас. Церковь, скорее всего, тоже богоявленская. В селе Ташкермень живут представители специфической этнографической группы татарского народа, так называемые крещены. Ну, то есть это татарская деревня, но здесь живут крещенные татары. История самого селения уходит в 2 веков. Эти местности были населены людьми еще в эпоху неолита. Из-за археологических достопримечательностей вокруг села наиболее известны 2 древних городища. Одно из них местное население называют Бишектау, Колыбель-гора, Бишектау, а другое Калабаши, главная крепость. По народным преданиям здесь в очень древние времена велись ожесточенные бои, в результате чего большинство населения было уничтожено. Само же слово Ташкермень означает каменная крепость. Ну вот, скорее всего, по данному как раз таки моменту. Источники позволяют сделать вывод, что село Ташкермень является одним из древнейших селений всего Лаишевского района. Источники с большей степенью достоверности позволяют также предположить, что древнее средневековое население этих местностей было булгарским или татарским и придерживалось ислама, представляете, да? Курган хан Кермень, по рассказам одних, основан после взятия Казани бунтовавшими инородцами под предводительством своих старшин. По другим, на нем стоял когда-то укрепление замок. То, что архиепископство было организовано в 1555 году, а в писовой книге Казанского за 1602-1603 года, составленной Иваном Блокиным, жители села упомянуты как новокрещены. Достоверно можно утверждать, что это действительно произошло в хронологические промежутки 1555-х, 1602-х, 1603 годов. Однако это обстоятельство не помешало жителям села выполнять свои старинные языческие обряды в эти последующие столетия. Тем и удивительное место то, что татарское население издали, которое исповедовало ислам, в итоге было крещено и до сих пор как бы придерживается этой религии. Хотя, вот как говорится, в летописи свои языческие обряды какие-то сохранились. Но сейчас, наверное, вряд ли уже. Вот. Вот тут запруда красивые тоже места. Все. Вот, ребята, решил к храму съездить, я тут не был. Ну, это последний, в общем, моего просмотра. По асфальту нормально тут. Напоминаю чем-то Каратулину. Там все разрушено, правда.
О, собачки тут там тоже были. И храм такой же конструкции. О, много мотоциклов. Типичная деревня и пахнет таким пожаром. У Василия. Ну, то, что и костры жгут, скорее всего, убирается сейчас. Вот он открывается, храм с левой стороны. Такой, как будто старообрядческий, в общем. Черные купола. Ну, крест обычный. Вот так вот выглядит старинная постройка. Христос воскресе, воистину воскресе. Посмотрите, как выглядит это все помпезно, достаточно золотые кресты. А так строительство велось, ну, из обычного кирпича, получается. Сей храм в честь святителя Гурия Казанского был построен в 1895-1912 года, оказывается. Этот храм сохранился на средства Дашина Андрея Валерьевича. 120-летний храм. Вот тут иконка. Все закрыто, конечно. Внутрь ходить не буду. Вот памятная табличка. Да, такой же в Карадулях. Получается, в этих местах крещеные живут. Крещенные татары. Ну, видно, что дети тут баловались. Красиво. Тоже монолит. Ощущение вполне наравне с Семиозерским храмом, монастырем. Ну, здесь просто церковь получается. Видите, как вырезали кирпич. Красота. Колокола. Так. Звонить не буду, но посмотрю. Ну, тут колокол огромный. Первый раз вижу. Вот он, Гурий, Герман и Варфоломей. Получается всего 7 колоколов. Вылиты из бронзы. Замечательное место. Еще одно место силы, действительно. Тоже рекомендую приехать, посмотреть. Еду потихоньку к участку заповедника. Сейчас буду новые рекорды бить. Подъезжаю на поворот, там уже маршрут будет повторяться до дома. Фуф, все летит в глаза. Ужас. Просто ужас. Какая-то колония мошек. В Ташкирмене, вот, все мне что облепило тут. Ужас просто. А вот снова участок заповедника. Домой где-то километров 45 сейчас ехать. И тут просто кайф. Катишься и все. Вау. По правой стороне, как полагается. Отличнейший участок был Волжско-Камского заповедника. Летел сейчас обратную сторону со скоростью 34. Средний где-то 27. Так что рекомендую именно оттуда стартовать. Вот. Круто летится. И сейчас вот солнце освещает все эти вывески, так красиво выглядит. Можно фотографироваться. На самом деле хорошая затея, конечно, кататься на велосипеде. Главное, чтобы были вот такие пустынные дороги. Сильное движение, я теряюсь, если честно. Вот. Надо создавать инфраструктуру для велотуристов. Нормальные маршруты, дорожки. Одно дело дороги. Велодорожки сделал раз, лет на 30-40. Вполне хватит. А потом уже можно и налог на велосипед водить, там, не знаю, в год по 1000 рублей, чтобы поддерживать это все дело. Я думаю, все велолюбители за эту инициативу были бы.
Добрался до следующего поселка Сингиле. Дальше Тангачи и Нормонка. А там поворот будет на Тетерево. Ну и уже останется до аэропорта километров 7-8. Еду в Сингили. Водички надо набрать, а то без воды что-то фигово. Снова поворот на Тетерево. И значит я отдыхаю. Вот сейчас с той долинки поднялся красивейший. Под закатным солнцем она еще более яркая, такая насыщенно зеленая, изумрудная. Прошел 100 километров. Ура! Первая сотка этой весной. Ну, физически, в принципе, не так уж и сложно на самом деле. 33 километра мне еще до дома. По 10 километров буду проезжать в участке. Самое главное, вот эти опасные участки пройти сейчас. А там уже меньше движения, спокойно через Дубраву поеду. По старому Оренбургскому тракту. Чтобы вы видели, по какой дороге приходится ехать. То есть здесь ехать-то съедешь, но дальше пойдет уже камни. Почти проскочил этот участок строящейся дороги. Вон осталось метров 150 буквально. Ну тут опасно, реально. Машины впритык, обочина никакая. Сейчас вон навстречку реверсивное движение. Опасно, опасно. Так, вот он аэропорт наконец. Вот он, дружище. Тоже вон люди на великах катаются. Это местные. Много машин уходит туда, но большая часть опять за мной будет ехать. По столбищам, в усады. И снова на трассу Оренбургский тракт. Участок сложненький такой по трафику. Ну, машины не сильно движутся, но вот такие вот ямы, местами обочины, на которые не заедешь, можно тоже улететь хоть бы. Вот такие вот усады у меня сегодня. Решил поехать по велодорожке, по прохожей. Там поток накопился машин. Здесь она волнистая, конечно. Кстати, танковый полигон, вот видите, следы от танков огромные просто. Осталось километра 3 по Дубраве. Ну что ж, я практически дома, вот в 500 метрах, около 3 богатырей. Стою на светофоре. Отличный маршрут, поменьше бы опасности, побольше бы безопасности в плане. Я думал, что выходные и трафика будет меньше. Вот, в следующий раз буду планировать тщательный маршрут.